Сегодня монтаж вот такого печи-камина из Италии, Гая Форно. Камин еще без керамических накладок. Пока разобран, что весил поменьше. И начинаем его установку. Продолжаем красить дымоход. Уже покрасилась разделка 1 метр сэндвича. Просто не бывает с завода таких труб керамики, уже окрашенных черной краской. Поэтому крашу на объекте самостоятельно нужные элементы. И дальше уже буду приступать к их установке. Пока что занимаемся покраской. Так, ну вот уже появился проходной узел на потолке. Потолок у нас гипсокартон. Там пришлось еще делать доп. Квадрат из профиля, чтобы саморезы попали именно в элементы каркаса, а не только в гипсокартон. Вот, то есть разделка уже прикручена и на своем месте. Сейчас буду двигать камин, соответственно, на ось дымохода и начинать сборку трубы. Итак, продолжаем. Сейчас нанес силикатный печной герметик на патрубок. Там есть специальная вот канавка. Сейчас сюда буду укладывать керамический шнур, соответственно, в эту канавку. И дальше уже на болты фиксировать патрубок к самому телу камина. Так, пока решил сразу надеть вот такие керамические изразцы на камин. Вешаются они вот на эти, скажем, подвесы, которые установлены. Просто навешиваются вот такие итальянские керамические изразцы. Ну вот сами уши, за которые все это цепляется и навешивается. Все подписано, где какой, чтобы все были на своих местах. Одну сторону навесил, сейчас продолжу вторую. Боковые части обе собраны. Навесил изразцы, остается теперь верхняя крышка. Также она цельная, но есть прорезь сзади. Не знаю, для чего она нужна на самом деле. Ну, обычно, если бывают такие плиты, либо цельные, либо из двух половин. Но как бы тут, возможно, для некого там термического расширения, но непонятно, почему именно такой маленький участок должен быть распилен. Чем руководствовались итальянцы, к сожалению, сказать не могу. Обычно, если учитывать там термическое решение, ну, делается полностью пропил, чтобы они были там независимы друг от друга. Но тут вот такая конструкция. Здесь потом будет выходить горячий воздух. Так, надеваем крышку. На крышу дымоход также окрасил в коричневый цвет. Ну, под цвет кровли и под цвет остальных воздуховодов. Было принято решение сделать тоже все коричневым. Вот такая получилась труба. Так, монтаж камина и дымохода у нас окончен. Там видно, стоит юбка. Все хомуты, все установлено. Наверху тоже все сделано. Сейчас будем производить первую топку. А пока вот так камин выглядит в негорящем состоянии. Тут у него вверху духовка. Установлен с завода термометр. Соответственно, даже в комплекте противень, на который можно что-то поставить и что-нибудь готовить, пока камин топится. Хочется отдельно заметить, какие классные наклейки. Ну, это, то есть наклейки там, скажем, соответствие всяким стандартам и прочее, ну, там просто с брендом. Какие классные наклейки устанавливаются за рубежом, потому что в наших каминах ее бывает отклеить, ну, нереально сложно, и она оставляет следы от клея. Здесь же сделаны вот такие наклейки, которые отклеиваются легко и никаких следов не оставляют. Российским
Производителям каминов стоит поучиться такой простой мелочи, но иногда очень облегчающей жизнь. Поэтому наклейки отклеены буквально за секунду. Порой бывает, их приходится убирать с помощью обезжиривателя, фена и других средств. Все, камины разожгли. Горит красиво, уверенно. Стекло не коптится. Все идеально чистое. Выглядит, конечно, бомба. Монтаж завершен. Можно собирать инструмент. Ну, на эту красоту можно смотреть бесконечно.